Эта дорога до 2018 года будет отремонтирована. В настоящий момент ремонтируется 3 участка. Один из них уже готов, и осталось порядка 5 миллионов освоить. Это где рядом с селом Боротаевка. Выполнить разметку, расставить знаки. Это ХМДС, подрядная организация, она в этом году закончит. Я надеюсь, в июле. На втором участке этой автодороги произошла смена подрядчика. Новый контракт был заключен 5 мая, а уже 12-го ремонтные бригады приступили к работе. Здесь необходимо привести в порядок почти 10 километров асфальтового покрытия. Будет выровнен профиль дороги, произведено усиление дорожного полотна и укрепление обочин. Участок он сложный, потому что он был принят в стадии доработки. Значит, многие вещи приходится восстанавливать, повторять, и какие-то изменения поступают. Поэтому вот эти сложности. И очень сжатые сроки. Сроки очень сжатые, и все вроде поняли, что нужно сделать. Сейчас работает на трассе 7 экскаваторов больших, значит, бульдозера, 4 бульдозера, 5 грейдеров, 5 катков. Погрузчики, значит, битумовозы подошли, установка по смешению, ресайклер подошел уже здесь в полном комплекте, она стоит. Как только подготовим нижние слои дорожной одежды, буквально, может быть, в субботу-понедельник мы приступим уже к смешению. После подготовки ремонтируемого участка на него будет нанесено 2 слоя асфальтового полотна. 7-сантиметровый слой крупнозернистого асфальтобетона и 5-сантиметровый слой щебеночно-мастичной смеси. Закончить работы подрядчик обещает к 30 августа.